Автопроизводители все активнее предлагают гибридные кроссоверы, отвечая на рост спроса на экологичные и экономичные автомобили. Одна из новинок – кроссовер Чинъянь под кодовым именем C798, который обещает стать интересным выбором. Модель будет доступна в двух версиях с подзаряжаемыми последовательными гибридными силовыми установками, обеспечивая расход топлива до 5 литров на 100 км и дальность хода до 1200 км. Производитель анонсировал запуск новой модели в начале следующего года и поделился неполными характеристиками кроссовера, обещая, что новинка порадует поклонников бренда инновационными решениями и современным дизайном. Летом 2023 года был создан новый бренд Цзюань, который стал шестым в семье компаний Чинъянь. Бренд фокусируется на подзаряжаемых гибридах и электромобилях среднего ценового диапазона. У Цзюань сразу появился собственный логотип, стилизованный под число 101, а для экспорта был выбран бренд Nevo. Дизайн нового кроссовера, модели C798, разрабатывался международной командой из 31 страны под руководством Клауса Зисиора, бывшего вице-президента и главы глобального дизайна Volkswagen Group, который работал с брендами вроде Volkswagen, Audi и Porsche. Этот опыт он передал Чинъянь, создавая уникальный стиль для кроссовера, который должен стать визитной карточкой нового направления бренда Nevo. Новый кроссовер отличается от привычного стиля компании. В передней части двухъярусные светодиодные фары. Основной блок расположен по бокам от панели, имитирующей радиаторную решетку. Над ней проходят линии дневных ходовых огней. Активная решетка воздухозаборника в нижней части бампера автоматически регулируется в зависимости от условий. Также на автомобиле пластиковые накладки на арках, выдвижные дверные ручки и затемненные стойки. На крыше установлен сенсор лидар, а задний фонарь выполнен как единый элемент, напоминающий дизайн задней части кроссовера-трансформера Nevo i07. 798 немного компактнее актуального BMW X5, с размерами: длина 4837 мм, ширина 1920, высота 1690. Колесная база составляет 2905 мм, а клиренс 183 мм. В зависимости от комплектации диаметр колес может быть 19 или 20 дюймов. Снаряженная масса автомобиля варьируется от 1785 до 1935 кг, а полная масса достигает 2160 или 2310 кг. Гибридная силовая установка кроссовера предложит два варианта бензиновых двигателей: 1,5-литровый на 98 лошадиных сил и более мощный вариант того же объема с отдачей 150 лошадей. Оба двигателя атмосферные, и в обоих случаях их будет поддерживать передний электромотор мощностью 224 лошадиных сил. В качестве тягового аккумулятора будут использоваться литий-железо-фосфатные батареи от совместного предприятия Kettle и Чинъянь, емкостью 21,5 или 31,7 кВт-часа, обеспечивающие запас хода на электротяге от 90 до 150 км. Для поклонников полноприводных кроссоверов это может стать разочарованием. Новая модель будет оснащена исключительно передним приводом. Такой выбор, с одной стороны, обещает улучшенную топливную экономичность и более комфортное вождение на асфальте. Но для тех, кто предпочитает уверенность на сложных маршрутах и в условиях сложных погодных условий, отсутствие полного привода может стать ощутимым минусом. Максимальная скорость кроссовера – 180 км в час, а расход топлива на 100 км составит 4,9 или 5 литров. Шасси оснащено системой CDC, комфорт вождения будет его главной особенностью, говорят представители компании. Салон гибридного кроссовера предлагает два цветовых решения, и первым, что бросается в глаза, является отсутствие традиционной приборной панели. Вместо нее проекционный дисплей, вероятно, уже в базовой комплектации. Двери открываются нажатием кнопок, а рулевое колесо выполнено в минималистичном стиле. Управление трансмиссией осуществляется с помощью подрулевого рычажка. Вместо привычного блока климат-контроля настройки встроены в крупный тачскрин мультимедийной системы.
Центральный тоннель имеет два яруса, верхний из которых оснащен беспроводной зарядкой и подстаканниками. Пассажирское сиденье автомобиля выделяется функцией невесомости с 8-точечным массажем, вентиляцией, подогревом, электрорегулировкой с памятью, углом наклона спинки до 150 градусов и длиной подставки для ног до 320 мм. Не забыли и о развлекательном экране, встроенном в обычное положение косметического зеркала. Задний диван регулируется по наклону и может складываться в соотношении 60/40. Объем багажника составляет 763 литра. В багажнике предусмотрены крючки и розетки для дополнительного оборудования. Кроме того, автомобиль оснащен многоцветной контурной подсветкой, аудиосистемой на 16 динамиков, панорамной крышей площадью 1 и 2 квадратных метра. Она позволяет наслаждаться бескрайним небом и естественным светом. Электрическая шторка легко регулируется, обеспечивая идеальную защиту от солнечных лучей или создавая атмосферу уюта и уединения в любое время суток. А также кроссовер оснащен продвинутым автопилотом с лидаром. Все сиденья имеют подогрев и вентиляцию, а передние также оснащены массажем. В родном Китае этот кроссовер появится на рынке в начале следующего года, и именно тогда станут известны его цены. Прогнозируется, что стоимость автомобиля составит около $27 400. В будущем не исключено, что модель появится и в других странах, расширяя свою аудиторию и завоевывая популярность за пределами Китая. Заявление дизайнера, что этот автомобиль призван стать бестселлером бренда, выглядит крайне амбициозным, но, честно говоря, несколько наивным. Безусловно, внешний вид и инновации могут привлечь внимание, но не стоит забывать, что успех модели на рынке зависит от гораздо большего числа факторов, от реальных потребностей потребителей и качества исполнения до конкуренции с уже устоявшимися лидерами. Важно не только создать интересный продукт, но и обеспечить его надежность, удобство и доступность. Пока не ясно, сможет ли этот автомобиль действительно справиться с вызовами рынка, и опасения по поводу чрезмерных амбиций дизайнера не лишены основания. С наступающим Новым годом, друзья! Пусть 2025 год принесет вам только приятные дороги, надежные автомобили и вдохновение для новых приключений. Подписывайтесь на наш канал, делитесь своими впечатлениями в комментариях, а мы, в свою очередь, постараемся радовать вас еще больше интересным контентом. Удачи и уверенности на дорогах. До скорой встречи на нашем канале.